Я выбрала для своего доклада фрагмент словаря камня, который построен в основном на материале польской традиции. Я пользовалась уже отчасти обработанным материалом, словарем народных стереотипов и символов под редакцией Ежи Бартминского. В этом словаре камню, различным его разновидностям, посвящена довольно большая часть, и в одном докладе его это невозможно было бы рассмотреть, поэтому я выбрала один фрагмент, который касается только взаимоотношения камня и воды в контексте любовной символики. Материалом послужили польские народные свадебные любовные песни, потому что в основном в лирических текстах эта тематика отражается. Камень сам по себе, как и вода, обладает богатыми коннотациями, связанными с областью чувств, поэтому их сочетание должно быть интересно вдвойне. Символическое значение камня в сочетании с водой, в воде, под водой, на воде. Вода может его нести, в свою очередь вода может находиться на камне неподвижно, капать, падать на него или стекать с него. Камень может быть статичен, то есть лежать неподвижно на воде или под водой, и может быть динамичен, падать на дно или плыть по воде, то есть его движение может быть горизонтальным и вертикальным. А все эти нюансы движения камня так или иначе соответствуют аспектам любовных взаимоотношений. И это все можно представить в такой таблице, уже по материалам, которые я использовала. Видно, как разные аспекты отражаются в разных конфигурациях камня и воды. Приведу наиболее яркие примеры. Первый — камень в воде или под водой соответствует чувствам влюбленных. Это чаще всего тоска или печаль. Падающий вниз тонущий камни, то есть горизонтальное движение камня вниз, означает тяжесть на сердце, тоску и печаль влюбленного человека. Я не буду все примеры читать, наверное, самые яркие. Читаю только перевод. Например, тяжело камню, который под водой плывет, а еще тяжелее тому, кто кого-то любит. Мелкие камушки, вы в море падаете, а моему сердечку печаль уменьшаете. Камни, лежащие неподвижно в воде, хранят знания возлюбленным. К ним обращается парень или девушка, влюбленный, чтобы узнать что-то о своем возлюбленном. Ах, камни, что в море лежите, вы же о нем знаете, а мне не говорите. А вы, камушки, что в море лежите, расскажите мне о ней, вы же о ней знаете. Камень на воде, чаще всего на море, как правило, является отмеченным местом, которое связано с важными для влюбленных моментами – свадьбой, совместной жизнью, беременностью и разлукой. Девушка, отправляясь с возлюбленным на войну, собирается там на камне стирать белье или отдыхать на камне у моря. Где же мы будем отдыхать, Кася, Касенька, на далекой войне? Есть у моря камень, отдохнем на нем, на войне далекой. Или: а на море белый камень, придется нам расстаться на нем, тяжелее мне с твоим венком, чем тебе с ребеночком. Образ девицы, сидящей на море на камне, расплетающей косу, означает беременность. А на море лежит камень, сидела там Кася на нем. И сидела, и плакала, свою косу расплетала. Ну, там по контексту ясно, что это об ожидании ребенка. А вообще частый мотив в песнях: девушка сидит или стоит на камне, над водой или в воде и причесывается, означает лишение невинности, переход в статус замужней. Тут можно вспомнить уже то, что мы слышали сегодня о поверьях о сидении на камне. Вообще это очень большая отдельная тема, но я на ней не буду останавливаться, потому что здесь речь идет именно о взаимоотношениях камня и воды. Дальше третий вариант – это вода на камне. Не только камень может находиться в воде, но и вода может находиться на камне. А вода, падающая на камень, сравнивается с девушкой, не отвечающей парню взаимностью. Что мне та вода, что на камень падает, что мне та девица, если она со мной не разговаривает? В других случаях вода, остающаяся на камне после дождя, символизирует желание добиться любви девушки. «Ой, после дождя осталась вода на камне, вспомни хоть раз обо мне». Или: а на белый на камень мелкий дождь капает, любимая, мелкий дождь капает, а уж там этот молодой парень на коня садится. Олень, пьющий воду с камня, также соотносится с желанием вызвать ответную любовь у девушки.
«В лесу на камне олень воду пьет, люби меня, Малгося, я ж для тебя живу». Таким образом, в отличие от камня, находящегося в воде или на воде, небольшое количество воды на камне, то есть капли дождя или оставшаяся после дождя вода на камне, это символ желания любви, но не ее реализации. Следующий вариант – это вода течет по камню или из-под камня или с камня. В отличие от предыдущего варианта, вода, текущая по камням, имеет обширные коннотации, связанные с реализацией чувств. Парень может свататься к девушке, с горы по камням вода течет, пойду к девушке, пойду к единственной, что она мне скажет. Текущая вода означает сами любовные отношения. В лесу по камушкам шумит поток, милый, рядом с тобой сладчайший проводил бы минуты. Стекающая с камня вода означает ссору влюбленных. А на мосту травка растет, с камня вода течет, разозлилась моя Марыся, мне ни слова не говорит. Скажи словечко, скажи другое, скажи и ты камень. Добавила печали, уж ни одному не добавляй сердцу моему. В случае же, если вода течет не с камня, а из-под камня, это может означать беременность и роды. Стоит моя липка, стоит зеленая, и веселье Рождество, а под той липкой белый камень лежит. Из-под того камня быстрая вода бежит, а в той водице Мария мылась, а сына родила, и веселье Рождество. Вода, текущая между двумя камнями, означает несчастливое замужество. Между двумя камнями бежит вода ручьями, по той воде камень, корабль плывет, в том корабле двое братьев сидят. Третья сестра серебром шьет, серебром шьет, серебром точит, заплакала умные глаза, то есть выдали за нелюбимого. Еще один интересный вариант, когда вода несет камень, то есть камень становится подвижным. Несмотря на то, что этот мотив очень часто используется в фольклоре как формула невозможного, об этом мы тоже сегодня слышали, уже в литовской традиции, он есть во многих других традициях тоже, ну вот и в польской представлен, и тоже используется применительно к области чувств, в свадьбе в частности. «А видишь, девица, тот камень на воде, когда он поплывет, я на тебе женюсь». Но вот несмотря на это, тем не менее, есть контексты, когда это воспринимается как возможное. То есть когда вода несет камень, это сравнивается с замужеством. Например, не каждый камень вода с собой берет, не каждый пойдет к венцу, который наряжается. Или «быстрая вода взяла камень с собой, донесла его до краю, я тебя никогда не оставлю, ты несчастный по весу». Популярный мотив девушки, сидящей на камне, расчесывающей волосы, в данном случае приобретает значение соединения влюбленных. Здесь тоже упоминается камень, который несет вода. Камень вода несет, девушка причесывается, что гребешком вытягивает, то ее волосок падает. Плывите волосы к отцу, к матери, к ним приплывайте, их утешайте. То есть это, ну, речь идет о замужестве девушки, которая рассталась с родителями, таким образом она посылает им весточку. Можно сказать, что есть еще здесь текст о разлучении воды и камней, таким образом расстаются девушка с юношей. На основании этого можно предположить, что вода ассоциируется с девушкой, поскольку известно, что водные стихии традиционно соответствуют женскому началу, а камень с юношей, как символ твердости, силы. Мы тоже знаем много поверий с этим связано, в том числе и в связи с беременностью. Но на самом деле не все так однозначно. В польских песнях нередки контексты, когда девушка сравнивается с водой и с камнем, и точно так же юноша может сравниваться и с водой, и с камнем. Ну, например, «Ой, наша Виктуся красивая и бела, как на Подоле чистая вода». В то же время «А на поле белый камень, боже мой, алмазный, я бы хотела одну девушку, а не четырех вдов». То есть здесь девушка сравнивается с камнем. Ну, есть еще контексты, когда девушка сравнивается с камнем, когда она вышла замуж за другого, или она должна превратиться в камень, если не отвечает взаимностью, но это уже другие контексты, когда ее чувства скорее сравниваются с камнем, не она сама. В одном контексте девушка сравнивается одновременно с водой и с камнем. «Разговорил бы камень, разговорил бы воду, а тебя, девушка, разговорить не могу».
Аналогичным образом юноши могут сравниваться и с камнями, и с водой, с ручьем, с потоком воды, как правило. А, например, как бы вас ни было много, как в воде камней, никто не будет такой же добрый, как мой язь. Течет ручей, течет и течет широко, хоть парень и гол, а смотрит высоко. Ну, здесь можно вспомнить, я просто не удержалась, приведу два русских заговора, в котором тоже это отражается очень ярко. Один — «Сколько в руке камешков, столько ко мне женишков». И второй — «Сколько в эту речку ручейков бежит, столько ко мне женишков едет». Ну, здесь тоже юноши сравниваются с ручьями. Водная символика широко используется для обозначения любовных отношений. Хождение по воде, ношение воды девушкой связано с встречей с юношей, любовным актом. Дать попить воды юноше или напоить его коня означает для девушки отдаться ему. Для девушки упасть в воду или ходить по колену в воде означает потерю невинности. Не буду читать, я уже и так процитировала эти тексты. Однако и пребывание на камне для девушки означает вступление в любовные отношения. Например, в моем саду есть белый камень, скажи, милая, кто сядет на него? А не сядет туда никто другой, только мой милый, я сяду с ним. Сидя на камне, девушка ждет жениха. На подоле белый камень, и подолянка сидит на нем. Пришел к ней чужеземец, и подолянка, дай мне венок. А белый камень оказывается посредником для девушки на пути к парню. Например, ой, ступай же, ступай на тот белый камень, моя милая девушка, а с того камня на коня, моя милая девушка. Чувство влюбленных, так, это, да, вот это как раз то, что я сейчас прочитала. Чувство влюбленных, грусть, тоска, связанная с расставанием, тоже могут сравниваться как с водой, так и с камнем. Например, плывет вода от сада, плывет себе вдаль, грустно, тоскливо той девушке, у которой на сердце печаль. Или «О, тяжелое, тяжелое наше расставание, хотел бы я носить на себе камни, потому что камни холодные, отпустить могу, а тебя, девушка, забыть не могу». В некотором смысле камень и вода являются хранителями чувств влюбленных. Например, была любовь, ее уже нет, она спряталась под камень, а из камня в папоротник, больше уже не вернется. Течет вода, течет по густой ольховой роще, скажи честно, кавалер, любишь ли ты меня или нет. В одном тексте тоскующий влюбленный обращается и к воде, и к камню одновременно, которые должны разойтись, камень, соответственно, расщепиться, чтобы сердце не печалилось. Раступи, земля, разойдись, вода, тресни и ты, камень, а не давай сердечку печали, не давай мне самому. Ну, опять же, можно здесь привести русские заговоры. Никак не могу этого не сделать. Это уже очень яркие примеры. Например, матушка вода текет, протекает, сер камень омывает. Смой же с меня срабиться Божьей тоску печаль, кручинушку понеси мою тоску по желтому песку. Или камни на речке лежат. Как вода на камнях не держится, так бы тоска кручина не держалась на мне. Таким образом, можно видеть, что эти объекты изофункциональны в данном контексте, как камень, так и вода, могут принимать одинаковые значения. И получается, что определенное конкретное значение, определенный аспект любовных отношений зависит от подвижности или статичности элементов. Статичная вода, то есть вода капли дождя на камне, означает скорее невозможность любви, ее отсутствие. Статичность камня на море, в воде или под водой связывается чаще с негативными эмоциями, переживаниями, разлукой, слезами, печалью, тяжестью на сердце из-за неразделенной любви или окончания отношений. В то время как движение воды по камню или движение камня по воде означает положительные эмоции, реализацию любовной связи, замужество. В этом случае, однако, аспекты любовных отношений зависят от локализации воды относительно камня. Текущая по камню вода означает благополучное течение отношений, в то время как утекающая с камня вода, возможно, подразумевается, что ее больше нет на камне, означает ссору и разлуку влюбленных. Вода же, текущая между камнями, то есть не попадающая непосредственно на камень, означает неудачное замужество, отсутствие любви в браке, и вода, текущая из-под камня, беременность и роды. Ну, может быть, не так однозначно, есть какие-то другие контексты, но вот по моему материалу получилось, так могу еще, ладно, потом таблицу показать. В заключение
Хочется сказать, что представленные значения воды и камня, хотя и рассмотрены на материале только польской традиции, находят отражение во многих других, конечно. Я просто не могу привести всех примеров, потому что это было бы нереально из-за времени. Но, опять же, не могу не удержаться и привести русские любовные заговоры, в которых из камня и воды появляется третий элемент, вызывающий любовь. На море, на океане есть бел горючий камень, а латырь, никем не ведомый. Под тем камнем скрыта сила могучая, силе нет конца. Выпускаю я силу могучую на красного молодца, сажаю я силу могучую во все суставы, ну и так далее. Жги ты силу могучую, его кровь горячую, его сердце кипучее на любовь к девице. Или у синего моря стоит аспид каменный, у аспида каменного сидят две девы, мать и Марии, пропускают они ручьи, они в реки, не в озера, а в раба Божьего. У его бы распалили ретивое сердце, печень, кровь горячую и так далее. Таким образом, из соединения воды и камня рождается палящая сила или огненная вода, способная зажечь любовь в сердце человека. В одном заговоре прямо говорится, что в камне, лежащем в морской пучине, находится палящий гулящий огонь. Очень большой заговор, поэтому я не могла его целиком привести вот там, на две страницы. Но я подчеркнула то, что самое важное в этом контексте, что раб Божий отправляется к камню, на этом камне он видит сидящую царицу, он обращается к ней, чтобы она своих слуг отправила разбить и распилить белый латырь камень, вынуть из него камень, из камня палящий гулящий огонь и, соответственно, разжечь сердце человека. Примечательно, что и в латышской даяне, это просто очень яркий текст, совсем с другой традиции, но тем не менее, тоже сердце сравнивается с камнем посреди моря. Угли ясени пылают в середине моря на камне, так пылало сердце парня к молодым девушкам. Таким образом, получается, что жизненная сила, заключенная в камне, поддерживаемая двумя стихиями, уже водой и огнем, оказывается способной отражать не только состояние важнейшего жизненного органа человека, но и воздействовать на него. Спасибо. Спасибо за доклад. Я заметила, что вы включили в раздел беременности родов кусочек про Деву Марию и Рождество. Определенно вы сделали это преднамеренно. Можете объяснить, почему? Поскольку здесь беременность и роды связываются с камнем на воде, только поэтому, из-за этого мотива. Не потому, что я преднамеренно выбрала именно этот вариант. У меня такое небольшое уточнение. Вероятно, в сюжете, где вода течет между двумя камнями, еще сильнее, чем сама мифология камней и воды, вероятно, мифология числа два. Два всегда несчастье. Известны сербские такие многочисленные песни, как между двумя соснами растет сосна, растет елка, и там дальше сюжет развивается о смерти сестры между двумя братьями. Так что я думаю, здесь сильнее число два, чем даже мифология. Вы знаете, я прежде всего хотел заметить в духе того, что я вчера говорил, что никогда нельзя говорить «всегда». Но как можно сказать, что два – это всегда плохо, когда вся свадебная символика строится на двоичности? Я говорю о фольклоре, да. Свадебный обряд весь строится на двоичности. Так что теперь, значит, несколько мелочей. Вы знаете, у меня один текст, при полной моей неосведомленности в польском, вызвал одно сомнение. Там мудрые очи, а это не чешизм. Это голубые там. Да, вот. Возможно. Что не они не мудрые, а голубые синие. Возможно, да. Я просто не знаю этих нюансов. Теперь... Ну, напрашивается один аналог из другого совсем, с другой совсем области. Это финал затмения Антониони, где вытекающая вода, вытекающая до конца, полностью исчезающая, это такой вот знак конца романа, любви.
Ну, в этом же смысле разные объяснения для строчки «Легче камень поднять, чем вымолвить слово любить». «Легче камень поднять, чем вымолвить слово любить». И я когда-то, я не помню, попал это в какой-нибудь печатный текст, когда-то нашел Костомарова в какой-то работе по малороссийским песням. Значит, молодая жалуется, что ей легче поднимать тяжелый камень, чем жить с нелюбимым. Ну да, аналогий, конечно, очень много можно найти. У меня был соблазн сравнить с литературными текстами, в которых тоже очень много такого подобного материала, но тогда просто доклад бы разросся в два раза, поэтому мне хотелось именно остановиться на фольклорном материале польском, который мне показался очень ярким, таким репрезентативным. Спасибо. Вы специально подбирали пару? Камень и вода. А у вас есть материал? Отдельно камень, отдельно вода в этих же? Да, насколько конечно. Это? Ну вот насколько, как это распределяется? Я постаралась это показать их из-за функциональности. Нет, когда только камень. Только камень, ну, только вода, да. Я это вот здесь были такие контексты. Где это было? Сейчас. Где юноша камень, да. А девушка. Нет, но это отдельные вода, примеры. Любовь, а вообще, как, насколько в любовной символике камень и вода разведены? Где ну, только камень, только вода. Или по материалу они идут такой неразлучной парой. Нет, они не идут, конечно, парой. Есть огромное количество контекстов из тех же песен, с того же материала, где отдельно вода. Хорошо, тогда этих материалов мало или нет? Много. А, понятно. Ну, то есть не сказать, как они... Нет, я сказала... Нет, да, мне просто интересно. Ввиду, нет, я сказала вначале, что я выбрала сознательно именно этот текст, чтобы показать, это. Насколько ярко их соединение. А отдельно, конечно, тоже очень много материалов, можно, соответственно, оценивать независимо. Ну вот кроме этих примеров, очень много, да. Ну как, какого типа? Ой, ну я сейчас не помню, естественно. Вот то, что я приняла... Конечно, там может быть и камень в лесу, и камень просто, с которого, допустим, там есть еще такие контексты, камень на камне, допустим, или по камню скачет олень, это тоже эротическая символика, независимо от воды. Ну, просто я бы тогда очень долго говорила, не смогла бы в одном докладе это все описать.